Иногда мы совершаем шаг, веря сердцем. Иногда обещания звучат так убедительно, что сомневаться кажется предательством. А потом все меняется. Жизнь рушится, как карточный дом. И остается только одно — выбраться из боли, из тишины, из последствий чужих решений. Это не просто история. Это история, которая могла бы случиться с каждым. Маша сидела на краю старого дивана в своей маленькой съемной квартире в Амстердаме, уставившись в пустоту. На столе перед ней лежали смятые уведомления от банка, где жирным шрифтом было написано «Просрочка платежа. 30 тысяч евро». Ее руки дрожали, когда она сжимала телефон, где еще хранились его последние сообщения. «Малыш, все будет хорошо. Я рядом». Это было 3 месяца назад. Теперь от него осталась только тишина и долг, который она не могла выплатить. Маша познакомилась с Димой 2 года назад. Ей было 27. Она работала менеджером в небольшой туристической фирме, снимала крохотную студию и мечтала о чем-то большем. Он ворвался в ее жизнь, как луч света в серый день. Высокий, с теплой улыбкой и глазами, в которых можно было утонуть. Он рассказывал ей о своих планах: открыть бизнес, путешествовать по миру, купить домик у моря. И она поверила. Поверила каждому его слову. «Маша, ты только представь», — говорил он, сидя напротив нее в кафе у каналов Амстердама на их первом свидании. «Мы с тобой в Италии, пьем вино на закате. Я хочу дать тебе все, о чем ты мечтала. Ты ведь мне веришь?» «Конечно, Дим», — отвечала она краснея. «Но это же так. Нереально. У меня зарплата 2000 евро. Я еле оплачиваю счета. Это пока». Он взял ее руку, сжал ее пальцы. «Со мной все изменится. Я сделаю тебя счастливой. Просто доверься мне». И она доверилась. Сначала это были мелочи. Он попросил ее оплатить их ужин, потому что забыл кошелек дома. Потом помочь с арендой его квартиры, потому что временные трудности с проектом. Маша не возражала. Она любила его. Любила его смех, его мечты, его обещания. Ради него она отказалась от повышения на работе. Дима сказал, что хочет больше времени проводить вместе. Ради него она отдалилась от друзей. Он называл их завидующими нытиками. А потом он пришел с идеей. «Малыш, слушай», — начал он однажды вечером, когда они лежали в ее тесной комнате, «у меня есть шанс открыть свое дело. Это будет кофейня с экологичным вайбом. Представь, стабильный доход, уютное место. Но нужен стартовый капитал». «Дим, это же круто!» Маша приподнялась на локте, глядя на него с восторгом. «Сколько нужно?» 30 тысяч евро. Он отвел взгляд, будто стесняясь. «Я уже вложил все, что у меня было. Осталось чуть-чуть. Если ты поможешь, мы вместе это вытянем. Это же наше будущее». «Но у меня нет таких денег». Ее голос дрогнул. «Ты же знаешь, есть выход». Он повернулся к ней. Его глаза блестели. «Возьмем кредит. На тебя. У меня сейчас с кредитной историей проблемы, а у тебя все чисто. Мы выплатим его за год. Обещаю. Это просто формальность». Маша колебалась. Ее сердце сжималось от страха, но его голос, мягкий и уверенный, заглушал все сомнения. «Я не хочу тебя подвести, Дим», — прошептала она. «А если что-то пойдет не так?» «Не пойдет». Он обнял ее, притянул к себе. «Я же с тобой. Мы вместе. Ты мне веришь?» «Верю», — выдохнула она, уткнувшись в его плечо. На следующий день они поехали в банк.
Маша подписала бумаги, ее руки дрожали, но Дима стоял рядом, улыбался, шептал: «Ты моя умница». Деньги перевели на его счет. Он сказал, что сразу начнет закупать оборудование. Через неделю он показал ей какие-то чеки, фотографии кофемашин. Маша была счастлива. Они строили будущее вместе. А потом он исчез. Сначала это были пропущенные звонки. «Наверное, занят», — думала она, оправдывая его молчание. Потом сообщения перестали доходить. Абонент вне зоны. Она поехала к нему домой, но сосед, пожилой мужчина с густыми бровями, только пожал плечами. Он съехал пару недель назад. Сказал, что уезжает по делам. Маша не хотела верить. Она писала ему, звонила, искала в соцсетях. Его страница была пуста. А через месяц пришло первое письмо от банка. Напоминаем о необходимости внесения платежа по кредиту. 1200 евро в месяц. Ее зарплата едва покрывала половину. Она сидела в своей комнате, когда раздался звонок в дверь. Это был коллектор. Высокий мужчина в темном пальто с ледяным взглядом. «Мария Сергеевна?» Его голос был резким, как ветер за окном. «Вы должны 30 тысяч евро. Где деньги?» Я не знаю». Маша сжалась. Ее голос дрожал. «Это не мой долг. Это он. Дима. Он сказал, что выплатит». «Нам все равно, кто сказал». Мужчина шагнул ближе. «Подпись ваша. Платить будете вы. Если не найдете деньги, заберем все, что у вас есть». «У меня ничего нет», — она всхлипнула. «Это съемная квартира. Я даже мебель не покупала». «Тогда ищите работу получше», — он усмехнулся. «Или парня, который вас кинул. Срок — неделя». Дверь хлопнула, а Маша упала на колени, закрыв лицо руками. Слезы текли по щекам, а в голове крутился его голос: «Я сделаю тебя счастливой». Она вспоминала, как он смотрел на нее, как обещал ей мир, как она бросила все ради него. И теперь она осталась одна, с долгом, который ломал ее жизнь. Она решила найти его. Написала его друзьям, знакомым, даже бывшей девушке, которую он упоминал вскользь. Ответ пришел от нее. Короткое сообщение. Он в Барселоне. Живет с какой-то блондинкой. Забудь его. Маша купила билет на поезд. Ее трясло от злости и боли, но она должна была увидеть его. Должна была понять, почему он так с ней поступил. Барселона встретила ее жарким солнцем и шумом улиц. Она нашла его через соцсети. Он выложил фото с набережной, не скрывая своего местоположения. Маша стояла у кафе, где он сидел с той самой блондинкой. Он смеялся, держал ее за руку, а на столе перед ним стоял коктейль. Ее коктейль, тот самый, который он заказывал для нее, когда они были вместе. Она шагнула вперед, ее голос дрожал, но она не могла молчать. «Дима!» Он обернулся. Его улыбка исчезла, глаза расширились. «Маша, ты что тут делаешь?» Он встал, отодвинув стул. «Что я делаю?» Она сжала кулаки. «Ты обещал мне все. Ты сказал, что мы вместе выплатим этот чертов кредит, а ты... Ты сбежал с моими деньгами». «Тихо, тихо». Он поднял руки, будто защищаясь. «Давай не здесь. Люди смотрят». «Мне плевать». Ее голос сорвался на крик. «Ты знаешь, что со мной происходит? Коллекторы приходят ко мне домой. Я не сплю ночами, потому что не знаю, как это выплатить. А ты сидишь тут с ней и пьешь коктейли?» «Маша, я...» Он замялся, оглянулся на блондинку, которая смотрела на них с удивлением. «Я не хотел тебя бросать. Просто бизнес не пошел. Деньги ушли». «Ушли?» Она шагнула ближе. Ее глаза горели слезами.
Ты украл их. Ты украл мою жизнь. Я бросила все ради тебя. Работу, друзей, мечты. А ты... Ты даже не позвонил. Прости. Он отвел взгляд. Я не знал, как сказать. Не знал? Она почти задыхалась от слез. Ты обещал мне мир, Дима. А оставил меня с долгом в 30 тысяч и разбитым сердцем. Как ты можешь так жить? Как ты спишь по ночам? Я не хотел. Он отступил назад. Его голос стал тише. Прости, Маша. Прости. Она засмеялась сквозь слезы горько и надрывно. Это все, что ты можешь сказать. Блондинка встала, положила руку ему на плечо. Дим, кто это? Ее голос был мягким, но в нем сквозило раздражение. «Никто», — бросил он, не глядя на Машу. «Просто ошибка из прошлого». Эти слова добили ее. Маша почувствовала, как земля уходит из-под ног. Она развернулась и пошла прочь. Слезы текли по щекам, а в груди разрасталась пустота. Она не знала, как жить дальше. Долг висел над ней, как петля, а сердце было разорвано на куски. На вокзале она села на скамейку, глядя на проходящие поезда. Ее телефон завибрировал. Сообщение от банка. Остаток долга — 29 тысяч евро. Она закрыла глаза, вспоминая его улыбку, его слова, его ложь, и поняла, что больше не верит никому. Маша вернулась в Амстердам через 3 дня. Ее мать, Ольга, женщина с усталыми глазами и руками, привыкшими к тяжелой работе, открыла дверь и ахнула. «Маша, Боже, что с тобой? Ты выглядишь как призрак. Где ты была?» «Мам, я...» Маша вошла, бросила сумку на пол и рухнула на стул. «Я ездила к нему». «К кому? К этому Диме твоему?» Мать нахмурилась, ставя чайник. «Ты же говорила, он пропал». «Он не пропал». Маша сжала губы. Ее голос дрожал. «Он в Барселоне. С другой». «Что?» — Ольга резко обернулась. «Ты серьезно? И ты поехала туда?» «Зачем?» Я хотела понять. Маша подняла глаза, полные слез. Хотела услышать от него, почему он так со мной поступил. И что он сказал? Мать села напротив, ее лицо напряглось. «Что это ошибка?» Маша всхлипнула. «Что он не хотел. И что я для него никто». «Ах ты, мерзавец!» Ольга хлопнула ладонью по столу. «Я же тебе говорила, Маша. Говорила, что он ненадежный. А ты все. Мам, он хороший. Он меня любит». «И где теперь твоя любовь?» «Мам, не надо». Маша закрыла лицо руками. «Я и так все понимаю». «Нет, ты послушай». Мать повысила голос. «Ты ради него работу бросила. Друзей растеряла. А он что, обчистил тебя и сбежал?» «Да, сбежал!» Маша вскочила, ее голос сорвался. «И оставил меня с кредитом. 30 тысяч евро, мама! Я не знаю, что делать. Коллекторы уже приходили». «Какой кредит?» Ольга побледнела. «Ты что, взяла деньги в банке?» «Да». Маша опустилась обратно на стул. Ее плечи дрожали. «Он сказал, что это для бизнеса. Для нашего будущего. А теперь это мое будущее. Долги и пустота». «Господи, Маша!» Мать прижала руку к рту, ее глаза наполнились слезами. «Как ты могла? Почему ты мне не сказала?» «Потому что ты бы меня отговорила», — прошептала Маша. «А я хотела ему верить. Хотела быть счастливой». «Счастливой?» Ольга покачала головой. «А теперь что? У тебя ничего нет. И у меня нет таких денег, чтобы тебе помочь». «Я знаю». Маша уткнулась в ладони. «Я все потеряла, мама. Все». Мать молчала, глядя на дочь. Потом встала, подошла к ней и обняла ее, крепко, как в детстве.
Маша разрыдалась, уткнувшись в ее плечо, а слезы текли, смывая остатки надежды. Прошел год. Маша устроилась на 2 работы, чтобы выплатить долг. Ее жизнь превратилась в бесконечный цикл. Работа, дом, звонки от банка. Она больше не мечтала о любви, не верила в обещания. Но иногда, глядя в окно на ночное небо над Амстердамом, она вспоминала его голос. «Я сделаю тебя счастливой». И слезы снова текли по ее щекам. Он обещал ей весь мир, а оставил только боль. Уважаемые зрители, если вам понравилась эта история, пожалуйста, поддержите нас, поставьте лайк, это очень помогает. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски, и поделитесь своими мыслями в комментариях. Ваша поддержка вдохновляет нас рассказывать для вас еще больше интересных историй.